Все книги, все учения о правде только и твердят, но книгу отложив на пыльный шкаф, нас лжи пленяет наваждение. Весь мир пронизанный неправдой, и тот, кто правдой возвращен на честном волоске, подвешен он в этой жизни обречен. От мира скрыться в скорлупе или выпить ложь до дна, до капли, чертя углем свои пентакли, призвав к себе одних чертей. Прошедший каждый день обман, и новый день обманом дышит. Всевышний может нас услышать, разбудит бубнами шаман, фильтрует ложь первопричины, святая правда высших сфер, развалины до Рождества Пальмиры, ложь пирамид и исторических афер. Сопротивляясь, открываешь новый мир, засыпанный под толстым слоем кривды, обманутый под небом у отчизны, забравшийся, поблек в глазах кумир.